имеется четыре склада. Это центральный склад, склад золотоизвлекательной фабрики, склад верхней мастерской и продуктовый склад. Они находятся в разных местах. Складское хозяйство работает непрерывно, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Ну, получается ночная смена, дневная смена и две вахты. У нас в неделю э, два раза поступает продукт, э, около 20 тонн. За неделю почти 1,5-2 э, миллиона мы закупаем, ну, 4000 килограмм, а за неделю мясо молоко 700-800 литров за неделю, картошка 3-4 тонн. И еще яйца у нас поставляются с Бишкека, за неделю где-то 300 тысяч штук мы используем. <music> у нас э, поставляет э, почти 95% местных, местных э, поставщиков – это с Бишкека и с Каракула. Сама 789-й да, пришли к ним. Много, много запчастей к ним требуется. Ток запчастей как бы больше, и день по два, по три контейнера приходит, по одно контейнера в каждый день мы угружаем эту А вот эти двигатели они ремонтные, они большинство приходят ремонтные. Где-то сам двигатель стоит где-то порядка около 100 тысяч долларов. И вот после ремонта они приходят уже где-то оплачиваются, здесь где-то половина стоимости. Мы все это, все двигатели, трансмиссии, генераторы, все складываем в один контейнер, отправляем назад, в Бельгию. Они там есть специальные заводы, они ремонтируют их. Потом назад снова они присылают нам. каждого наименования есть свое определенное место. После приемки товара сразу все это раскладывается по своим местам. И в системе, в базе данных все указывается. Э -э номер нашего складского товара и местонахождение. Эти куртки, комбезы шьют наши местные поставщики из Бишкека, Стона, с Также перчатки местные поставщики шьют нам. Если с техники рвется шланги, как бы мы можем изготовить все от низкого давления до высокого давления, можем изготовить с одного шланга мы как бы экономим 100 или 200 долларов. Я думаю, тут, можно сказать, невозможно что-либо украсть. Во-первых, все охраняется, все склад, складское хозяйство работает 24 часа в сутки, все время сотрудники есть. И помимо этого территория охраняется сотрудниками службы безопасности. И в-третьих, Рудник, ну, место расположения скотского хозяйства находится очень далеко от населенных пунктов и очень высоко в горах.